Hey guys, this is Sani Talks with you. My name is Anita Shudradar and welcome back to my channel. So it's been a long, long time since my last video came out on YouTube. It's been almost a year ago. But finally I'm back and now I'm going to upload more video reactions for you guys. And this time I'm going to start with one of the most awaited movie of India, Gadar 2, The Katha Continues. I think most of you have watched this movie before. I mean, the first part of this movie, because it was a huge hit. It was a blockbuster movie back in 2001. But for all those who haven't watched it, here's a little information about it. So it's an upcoming Indian Hindi language action and drama film directed and produced by Anil Sharma from a story written by Shaktiman Talwar. It's a sequel to the 2001 film Gadar Ek Prem Katha with Sunny Deol and Amisha Patel in the leading roles. So we've been waiting for 22 years for this movie, so let's see what's coming this time. And I'm not gonna watch this trailer alone, my friends will join me right now. So this is my brother Amit. Всем привет. And my Russian friend Artem. Привет. They doesn't speak English, so we're going to speak Russian and I'll put some Russian subtitles for your understanding. And I've been waiting for this movie for 22 years and I can't wait anymore. Let's watch the trailer. Junk ke aasar hain Tara Singh ji. Backup ki taiyari karna chahta hoon. Tujhe Tara Singh nu pehchande nahi. Main usse to bhi दुश्मनों ने पूछो तारा सिंह कौन है? वक्त के साथ साथ हमारे लिए आपकी केयर बढ़ती ही जाएगी। मैं बता ना चुका हूँ क्या? वो क्या? थोड़ा प्यार। मैं निकला और गंडी लेके और रस्ते पर और सड़क में एक मोड़ आया मैं वक्त दिल बड़े मौके पर आया है तू आज मिलेगी मेरे कलेजे को ठंडक ऐसे ही तड़प रहा होगा तेरा बाप भी तेरे लिए तुझे बचाने जरूर आएगा हमें हमारा जीते चाहिए तारा जी तू फिक्र ना कर मैं जीते नु वापस लेके आऊंगा क्या है तेरी आखिरी ख्वाहिश नमाज पढ़ने जा रहे हैं ना तो अल्लाह से अपने लिए दुआ मांग लेना मेरा बाप यहाँ ना क्योंकि अगर वो यहाँ आ गया ना तेरे इतने चीथड़े करेगा इतने चीथड़े करेगा इतने चीथड़े करेगा तेरा पूरा पाकिस्तान नहीं गिन पाएगा मशीन पलीतेल पलीतेल तोड़ दे तुम लोगों ने हिंदुस्तान में मुसलमान भाइयों पर हम उन्हें आजादी दिलाएंगे कैसे आजादी दिलाओगे तुम अगर यहाँ के लोगों को दोबारा मौका मिले ना हिंदुस्तान में बसने का तो आधे से ज्यादा पाकिस्तान खाली हो जाएगा कटोरा लेकर घूमोगे भीख भी नहीं मिलेगी даже здесь. Музыка красивая. Откуда? Что-то она мне напоминает. Да, мне тоже что-то напоминает, только не... Нет, что-то другое, блин, прям какая-то такая очень знакомая. Да, да, да. Мне кажется, из какого-то другого индийского фильма, да, да. А, из этого «Ты не одинок». Точно, да, точно, да. Точно, да, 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 там как раз-таки...
Он похож, кстати, да. А, да, да, реально очень похож. И он, ну, вот реально каждый раз, когда была... В мешке таком еще его постоянно носили. Это ну, его... Как Мандалорец его носили. Да, то есть реально, да. Да, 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 да. А может, это оттуда и слизано, кстати. Там... Но суть в том, что эта мелодия, вот там постоянно, когда тема этого инопланетянина, вот эта музыка, которая в конце сейчас была, это просто, ну, один на один. Я найду, блин, потом даже посмотрим. Ну, не конкретно там тематика из-за чего, а когда вот, ну, такой экшен происходит, мне нравится. Хоть, ну, чуть-чуть как нереалистичный, но все равно прикольный. Ну, он жесткий такой трейлер. Ну, жесткий. Ну, он жесткий, да. Там он башка лопата отлетел. Что-то, мне кажется, это как-то не это, не для индийских фильмов. Так почему? Наоборот, в индийских обычно вот все вот в таком масштабе. Да, обязательно. Я, либо я, да, просто в индийских фильмах типа жестко, но никогда не показывали последствия. Здесь ну, типа да. С последствиями. Здесь ну там прям, да, там прям в открытом, без цензуры, скажем так. Ну, это прикольно. Вторая часть трейлера мне чуть больше понравилась, чем начало. Ну, потому что начало, я так понимаю, это больше как ну, не предыстория, а просто напоминание зрителям о том, что вообще было, чем там, да. В любом случае, трейлер можно оценить, вот, ну, тебе показывают какие-то моменты, из-за которых ты как бы должен захотеть, да, посмотреть. Угу. Вот. Историю ты же не можешь знать. Ну, там кто-то, что-то, там еще, ну, там, религиозная тема. Это понятно. Просто, ну, по фильму уже будет ясно, там, что как. Но посмотреть захотелось это. Ну, да. Я, как человек, который смотрел первую часть, могу сказать, что эта часть, она больше, она, вот, ну, больше таких сцен, вот именно вот эти летающие машины и так далее, все менее реалистично. То есть, ну, в первой части фильма было все как-то более жизненно, так скажем, более все как-то реально. И сцены драк тоже, ну, там прям вот драки, они вот прям такие вот старые, добрые индийские драки были, без летающих вот этих вот всяких машин, кувалд и так далее. Вот. И этот фильм, эта часть, она больше про политику, мне кажется. А ну, там больше была история любви. Я не так давно начал смотреть индийские фильмы. Для меня как раз индийские фильмы — это вырвать фонарный столб, махать там всех убивать. Замена действий. Ну, по-моему, это обязательно. Для меня вот это сейчас индийские фильмы. Ну, либо на которые там чисто вот это про любовь. Ну да, ну два таких, короче, две крайности. Ну, либо там хорошие комедии, типа там «Трех идиотов», «Звездочек». Ну да. А когда он в августе выходит? Он выходит, да, 11 августа. Я так думаю, что 15 августа — День независимости Индии. Я думаю, что они приурочили этот фильм. Он, выходит, он как раз на эту тему, поэтому, да, я думаю, что его как раз приурочили ко Дню независимости. А поэтому. Пакистане когда? Ну, у них же там вообще подряд идут эти Дни независимости, насколько я знаю. У пакистанцев похожий фильм, только все чуть-чуть наоборот. Все, да? Ровно наоборот, противоположно, да? Ну, не, на самом деле. Прикольно, что песенку, да, они эту старую вставили. Ну, точнее. Да, может, наверное, это прикольно. Ну, больше всего жду как-то песенку. Да, да, да. Не, причем они ее даже не переделали, по сути, она практически такая. Все песни, которые старые, их особо не переделают, там просто добавляют немножко. Биточка там, да, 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 да. Просто современно. Мне даже показалось, что голос то. А, нет, то. Ну, блин, мне показалось, что голос. Они могут поют. Они могут. Это не актеры поют. Не, ну прикольно, мне понравилось. На самом деле, мне понравилось, что они, блин, почти, ну, вы просто не знаете, но они вообще почти не изменились внешне, мне кажется. Ну, понятно, что чуть-чуть. Она вообще не изменилась. Он, ну, блин, у людей, у которых борода, вообще очень сложно понять, они изменились как-то внешне или нет. Я думаю, если там уж брить все, то... Ну, понятно, что там морщинки появились за 22 года, я думаю, что точно. И, кстати, сын, ну, не знаю, так подобрали, очень похож на него. А, может, это его сын? Это не его сын, навряд ли. Ну, всякое бывает. Может, где-то гульнул, когда первый человек снимает. So that's all for today. Hope you guys liked our video. Don't forget to subscribe to my channel and leave your comments below what you think about this trailer and suggest some more trailers and songs to watch. Thanks for watching. Bye. Всем пока. Bye.